Читаю стихи русских поэтов, начиная с XVIII века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Костерев Александр Евгеньевич, Санкт-Петербург. До осени за день. Какие произносятся слова до осени, за день или за два? Не донкихотствуй, август, вереницы ветров пронзает солнечные спицы, твоей листве пригрезилась напасть, упасть до снега, а под ним пропасть. А осень, лучезарная кокетка, разденется почти до голой ветки и соблазнит своей наготой мгновением лета, говоря: постой, за день, за два судьбе не прикословь. Мы поминаем летнюю любовь, ведь охлаждение рыщет у порога, а впереди нелегкая дорога, которой мы проследовать должны голдящим птичьим клином до весны. Какие произносятся слова до осени, за день или за два? Вот бы встретить старость в добротном кресле, не тревожась мыслью, что будет, если в одинокий вечер не станет друга из страны советов с названием Google. Соловей откормлен в древесной чаще, он не зря трудился, как настоящий, заливаясь песней. Пропало лето, в проходящий поезд полно билетов. Нас учили книги, вожди, эпоха. Завтра будет лучше, не все так плохо. Пирожков пожарим на старом масле. Мы по жизни деды, но ходим в ясли. В лучший мир несемся шестеркой цугом, согрешивший сам да отыщет угол, где проспали душу, копаясь в теле, и не стали лучше, а так хотели. Бемоль. Питерский дворик, загадочность блеклой звезды одичалой. В нашей истории сказочной нет ни конца, ни начала. Не улетала бы бабочка, мрачную старость тревожа, а трепетала под лампочкой, зная, так проще, и все же вместе с потухшими чувствами мыслей вчерашних не скрою. Быть нелегко, Заратустрою, рядом с орлом и змеёю. Не истлевала бы молодость, не остужала бы зрелость, вспомнилось, что не исполнилось, а загореться хотелось. Стынут, не гнутся конечности в зябких январских пространствах, а до тебя, как до вечности, не долететь, не добраться в неограниченность строчками, в непостижимость врастая, манит обоев с цветочками ложная даль голубая. Не потерять бы сознание, не насладиться бы болью, не размещайте страдания между лавандой и молью.